Ребята, рад всех приветствовать на канале Рыболов Копатель. Сегодня у нас необычный выпуск, в котором вы увидите следующее. А тут уже генерал. Смотрите. Опачки. Опять у него котлы. Стрелки подогнаны. Вот последнее включение перед полной сборкой. Единственное с маркировкой D без H, что говорит о том, что часы были заказаны ведомством Люфтваффе. Как-то так. Вот здесь представлена вся моя подборка, в общем-то, часов вермахта. Спонсор показа – интернет-магазин «Антиквар-32». Огромный выбор металлоискателей и поисковой техники. Широкий ассортимент аксессуаров и снаряжения. Обмен вашего металлоискателя по системе Trade-in. Переходите по ссылке в описании и применяйте промокод РЫБАКОП. Это даст возможность получить скидку до 25%. На этих кадрах вы можете видеть счастливого товарища генерала, который только что нашел те самые часы, которые стали камнем преткновения к выпуску данного ролика. Тогда еще никто и не мог предположить, что они могут представлять какой-то интерес. Но обратился наш подписчик, который увлекается коллекционированием, восстановлением таких часов. Ребята между собой договорились, часы перешли ему, и, собственно говоря, благодаря ему и вышло данное видео. От себя хочу поблагодарить. Ну, я думаю, и вы все с удовольствием посмотрите. Ну, это, собственно, виновник торжества. Жемчужина, наверное, моей коллекции в силу обстоятельств, при которых они в эту коллекцию вообще попали и какую историю они за собой имеют. Стрелки подогнаны. Вот последнее включение перед полной сборкой. Стрелки я решил немножечко состарить, вот поэтому зеленое наполнение светоотражающее зачернил, чтобы они больше соответствовали образу и антуражу часов в таком состоянии. Вот, секундная стрелка тоже подобрана. Точность хода выставлена в разных положениях. Где-то получается в пределах минус 7 плюс 15 секунд. Ну, конечно, если эти часы начать носить, то, наверное, вскроются какие-то дополнительные моменты по точности. Но инструментальная проверка вот такие данные примерно выдает. Вот, значит, вид часов, установленных в механизм, установленных в корпус, но пока что без стекла. Вот так выглядит циферблат. Удалось его очистить вот до такого состояния. Сверху под цифрой 12 сохранилась надпись «Титус», «Женев» или «Женив», как правильнее произносится, наверное. Внизу под отметкой 6-часовой видна надпись «Свис». Буква «Д» и далее идет серийный номер, что говорит о том, что часы были предназначены для ведомства Люфтваффе. Такой у них внутренний мир. Так выглядит механизм, установленный в часы с нижней стороны. Вот, установлено уплотнительное кольцо. Вот крышка с номером. Изнутри крышка выглядит вот так. Вот пряжка оригинальная с надписью «Свис». Ну и еще раз упомянул, значит, какие части, сколько частей здесь пришлось оригинальных заменить на новые. Это промежуточное колесо, секундное колесо, анкерное колесо, анкерная вилка, заводная пружина и вал
баланса или ось баланса, ось маятника. Что удивительно, в остальном маятник полностью в оригинале, сохранилась даже родная спираль. Совершенно без повреждений. То есть я поменял ось маятника и, соответственно, часы. Скажем так, что в часах сохранилось родное сердце. Теперь часы в окончательном сборе. Стекло установлено. Задняя крышка завинчена. Выглядит все это вот так. Ну и, значит, по параметрам часов механизм здесь стоит ETA 810. Такая модель на 15 рубиновых камнях. Ремешок состоит из двухслойной кожи, прошитый по контуру. Вот оригинальная пряжка алюминиевая. Стрелки я решил состарить. Они, значит, были абсолютно новые, блестящие. Цветомассу я заштриховал серым тоном, чтобы больше соответствовало общему состоянию циферблата. Кто-то может со мной согласиться, кто-то нет. Я это понимаю и принимаю заранее. Оригинальную цветомассу с цифр я удалять тоже не стал, хотя я знаю, что многие сразу же скажут, что так не делается, это нужно обязательно удалять, потому что она может иметь определенный фон. Но часы находятся под стеклом. Когда они под стеклом, то фон практически отсутствует. И кроме того, некоторые коллекционеры имеют отдельное мнение по поводу того, надо или не надо удалять эту массу, и насколько удаление ее может понизить ценность коллекционную часов. Так что я решил оставить. Представлена вся моя подборка, в общем-то, часов вермахта, времен войны, так называемых. Слева направо по мере поступления в мою коллекцию, небольшую пока что. Вот это Гельвеция. Мойерис. Когда-то был хромированный корпус, но хром полностью слез со временем. Видимо, часы находились в очень длительном и плотном использовании после войны. Бьюрен. Тоже с корпуса сошел весь хром, а сам корпус, по-видимому, алюминиевый. То же самое, Хелма, вся хромировка ушла. И по словам предыдущего владельца, вот эти вот часики использовались со времен войны и вплоть до начала нулевых годов. Только потом их положили уже в ящик письменного стола. Review Sport. Вот это единственные часы в моей коллекции на данный момент в стальном корпусе. Поэтому они, наверное, одни из наиболее хорошо сохранившихся. Следующий экземпляр — это Минерва. Минерва была куплена дистанционно. Против продавца у меня никаких претензий нет. Но потом, по мере ее восстановления, я понял, что все компоненты тех времен, то есть циферблат и механизм, это, да, действительно Минерва. А вот корпус, да, действительно он тех времен, с маркировкой DH на обратной стороне, но немножко под другой механизм он был сделан, а этот механизм с этим циферблатом туда был просто кем-то вставлен, видимо, из наших уже современников, скажем так. Следующие часы карманные. Арса Эдо. Ну, это, собственно, виновник торжества. Жемчужина, наверное, моей коллекции в силу обстоятельств, при которых они в эту коллекцию вообще попали, и какую историю они за собой имеют. Вот и следующие часы. Это Арсон наручная, той же марки, что и карманные.
Тоже видно, что часы были очень активно ношены, потому что хромировка чуть-чуть еще наблюдается на корпусе, но со значительными утратами. И крайний представитель – это часы Helios. Вид на задние крышки. В том же порядке, слева направо, по мере поступления в мою коллекцию. Вот это вот у нас Гельвеция. Следующий экземпляр – это Мойерис. Следующий – это Бюрен. Везде идет маркировка DH. Вот это вот Хелма, которая достоверно подтвержденная, имеет историю самого длительного использования, наверное, из всех этих часов здесь собранных. Так, вот это у нас Review Sport в стальном корпусе. Это Минерва. Это карманные часы Арса. У них маркировка идет не на задней крышке, а с краю корпуса. Это часы, значит, виновники торжества, как я уже сказал. Единственные с маркировкой D без H, что говорит о том, что часы были заказаны ведомством Люфтваффе. Так, это Арса наручная. И это Гелиос. Быстрый взгляд на механизмы. Все в том же порядке, слева направо. Это Гельвеция. Это Мойерис. И у Мойериса механизм сначала закрывается вот этим вот колпачком, который является антимагнитным экраном, а сверху уже закручивается крышка. В разных часах по-разному. В Гельвеции, например, такого экрана антимагнитного верхнего нету. Это Бюрен. Это Хелма. А может быть правильнее произносить Хельма, но это Review Sport. Это Минерва, о которой я говорил, которая, в общем-то, как выясняется, скорее всего, собрана из немножко разных компонентов. Но я не расстраиваюсь. В любом случае, это опыт. Это карманные часы. Такой шикарный механизм. Противоударный. Тоже с таким же колпачком из-за антимагнитного сплава, который надевается на механизм, а затем закручивается крышка. Так, ну это наши с вами уже знакомые звездные часы. В данном сюжете их я открывать не буду, потому что их механизм вы уже видели. Это наручная Арса. И это Гелиос. Все эти механизмы объединяет то, что они все на 15 рубиновых камнях, имеют противоударный узел баланса. Секундная стрелка вынесена на 6-часовую отметку. Хотел сказать еще пару обобщающих слов о таких часах. Возможно, будет интересно и полезно тем зрителям, которые пока что совсем не имеют опыта с такими часами, но интересуются. Возможно, кто-то думает
приобретать или не приобретать. В таком случае, наверное, у людей есть какие-то основные вопросы. Ну, например, то, что даже меня, с учетом моего небольшого опыта, спрашивали некоторые знакомые, можно ли такие часы носить на каждый день, или их лучше держать исключительно на полочке. Ответ на такой вопрос: да, их можно носить, если есть такое желание и потребность, их можно носить каждый день, в том случае, если механизм исправен и корпус имеет ту герметичность, которая предписывалась заводскими параметрами. Естественно, с учетом понимания того, что нырять, купаться, плавать, ходить под душ в таких часах абсолютно категорически не стоит. Эти часы не водозащитные, эти часы, можно так сказать, брызгозащитные, как, в общем-то, и все часы такого класса. Головки заводные у этих часов не завинчивающиеся, так что даже если там стоят хорошие сальники, уплотнители, положена смазка, все равно нырять и купаться в таких часах не стоит. Аккуратно мыть руки, возможно, да, следя за тем, чтобы вода не попадала на часы. Что касается запчастей, механизмы в этих часах использовались стандартные, типовые. Принцип их отбора был такой: именно стандартный механизм, недорогой и максимально надежный в эксплуатации. Это совершенно, в общем-то, соответствовало действительности, эти требования выполнялись. Все механизмы, которые в этих часах употреблялись, они действительно являются очень надежными, работоспособными. Многие из этих механизмов использовались еще порядка 2 десятилетий после войны, уже в гражданских часах швейцарского производства, и не только швейцарского. Много запчастей можно найти, например, на таком ресурсе, как eBay, либо на некоторых других международных часовых форумах. Часы ремонтирую, обслуживаю сам, потому что это мое хобби с 2017 года. Вот. На eBay я нахожу, в общем-то, практически все, что нужно. Существует очень много более опытных коллекционеров с более богатыми коллекциями, которые тоже с удовольствием показывают свои экспонаты, показывают, рассказывают на русском языке, на английском языке, есть на немецком. Что касается стоимости часов, то это все зависит. Тут тоже никаких четких рекомендаций дать невозможно. Разные модели могут стоить по-разному. В этом нужно очень хорошо разбираться, потому что некоторые производители, например, выпускали совсем немного экземпляров для Третьего Рейха. Соответственно, их часы будут стоить дороже, потому что их труднее найти. Не потому, что они качественнее или лучше, а просто потому, что их мало. Также некоторые марки часовые ценятся больше других. Например, такие марки, как «Зенит», «Ланжин», «Рада», «Докса». Часы в стальных корпусах ценятся несколько больше, чем остальные часы из этой серии. Что касается маркировки DH, она наиболее распространенная. Маркировка D, то бишь Люфтваффе, опять же, они могут быть более интересны, потому что их выпускалось меньше. Они, в зависимости от состояния, будут стоить подороже, чем часы с маркировкой DH. Напоследок предлагаю услышать звук тикания этих часов. Такой вот своеобразный голос из прошлого донесся до нас.